Четыре больших крупных существа, которые до этого жили на даче министра налоговой инспекции. И хороший, а ты умница. Привет. Ой, хороший, хороший. У него есть свой хозяин, у него есть свой папа, который понимает, дома он его содержать не сможет. Но в профессиональном центре люди, квалифицированные специалисты, смогут оказать ему помощь, и квалифицированный уход. Напал на девчонку, откусил руку. После репортажа в новостях мы поняли, что судьба его это вот зависит полностью от тех людей, которые могут проявить инициативу его спасти. Люди и медведь купались вместе в одной речке. Она никому ничего плохого не сделала. Но история так сложилась, что если бы мы ее не забрали, она бы действительно стала шкурой возле камина. Мне одинаково тяжело было поверить, что человек может полететь в космос или жить с таким существом, но как-то космос мне не довелось полететь, а с хищными существами у нас получилось.